Всем привет, меня зовут Александр, компания Центр домостроения. Мы находимся сейчас в Красном Затоне. Здесь мы уже залили ленточный фундамент. Посмотрите, какая серьезная, большая работа прошла. Фундамент готов. Внизу вы видите рубероид как гидроизоляционный слой. Посмотрите, как связана арматура. Четко. И обратите внимание на угловые соединения. Еще дополнительно все усилено. Что сверху, что снизу. Вот это у нас место печи, а это поддувало для притока воздуха. Прекрасно, прекрасно. Везде установлены продухи. Тоже замечательно. Еще обратите внимание, что есть защитный слой, что сверху, что по бокам, что снизу. То, что бетон полностью обволакивает опалубку, и арматура не торчит по наружке. В целом вся работа прошла очень легко. Быстро, оперативно, профессионально. А с чем это было связано? А с тем, что у нас большой опыт. Мы учли два очень важных фактора. Первый фактор. Мы учли дорожное покрытие. Не всегда может заехать техника. Шоссейник сюда не заедет. Многотонная, высоконагруженная техника просто завязнет здесь и все. То есть надо учитывать дорожное покрытие. Мы прекрасно знаем, мы попадали в разные уже ситуации. Мы оценили ситуацию, и мы специально заказали бетоновоз на базе Батыра. Который, кстати, закопался, но сам вылез. Представляете, если был бы шоссейник, да, он бы сел, и что бы произошло? Но он бы не вылез. А знаете, что бы было дальше? Он бы выплюнул бетон вот прям на землю, чтобы как-то стать полегче, чтобы задняя ось у него, вот это, полегче стала, и он вот этими маятниковыми движениями начал бы себя вытаскивать. Бетон бы лежал на земле, представляете? То есть вы бы в попыхах делали бы из чего попало короб, чтобы это все счастье ваше, все деньги ваши не расплескались. Геморроя было бы много. Были ли у меня такие ситуации? Конечно, были. У меня было такое, что у меня 3 КАМАЗа подряд заезжают и 3 КАМАЗа подряд застревают. И в 10-15 метрах это все выливают просто не совсем на землю, потому что мы все-таки сработали оперативно. Мы сделали короб, укрыли все пленкой, нашлась почему-то она у нас в тот момент, и это все вылили туда. И потом я, армейский жаргон, рожал ведра в темноте, в глухой деревне, находил почти в вечернее время ведра, и этими ведрами мы просто перетаскивали бетон в опалубку. Вот такое себе приключение. Специфичное. В общем, не надо вам это, поэтому заранее надо понимать, какое у вас дорожное покрытие, чтобы техника спокойно зашла, желательно не к одной стороне. В нашем случае она подъехала с этой стороны и вот к той. И второй нюанс, который надо учесть при заказе бетона, это объем бетона. Вы можете посчитать, и посчитать максимально точно. Вы можете даже вот эти углы пересечения сторон, вот эти углы вычесть, допустим, да, это же тоже бетон, то есть в одну сторону посчитали, потом вторую сторону считаете, и вот получается в углу вы считаете объем 2 раза. Вы можете его вычесть даже, да, или оставить этот бетон, вот это пересечение, объем бетона в качестве запаса, вдруг разопрет вашу опалубку. Вы учли все, вы все посчитали, взяли небольшой запас, 0,2 куба, 0,3 куба. И все привозите к себе на стройку. И так получается, что у вас куба не хватает. Ну как так-то? Вы посчитали все точно. А по факту вы залили 70 или 80% опалубки. Как может случиться такое? Да легко.
И легко. И не раз у меня такое было. А знаете, почему это происходит? Хулиганит сама компания по производству бетона. Она не довозит. Они минимизируют цены, чтобы понравиться клиенту, чтобы клиент выбрал данную компанию. Клиент заказывает бетон, условно 10 кубов, а приходит ему по факту 9. Ну, как вы посчитаете объем кубатуры? Начинаете предъявлять это компании, а она говорит, а у вас опалубку расперло или куда это растеклось, у вас же грунт неровный, а 1 сантиметр на всю длину, вот вам и куб. Попробуйте, докажите. И вам надо эти моменты учитывать. Вот так обманывают. То есть по объему реально обманывают. Знайте это и учитывайте. Мы берем запас. То есть мы знаем, с какой компанией как работать. И с определенными компаниями, которыми приходится работать, вынуждены работать. Иногда приходится с ними работать. Вот эти факторы обязательно учитывайте. Серьезные компании по производству товарного бетона хулиганят редко. Это ошибки могут быть, но ошибки бывают у всех, но редко. Мелкие компании по производству бетона, они хулиганят. Будьте начеку. Они на старте говорят вам более заниженную цену, чтобы понравиться вам ценой. Вы подписываете договор, вам привозят объем, а потом по факту вам не хватает. И вы страдаете. Вы представляете? И здесь нельзя сказать, что скупой платит дважды. Я считаю, что это умышленный обман. Ну ладно, вернусь. В нашем случае все прошло шикарно. Мы быстро, оперативно все залили. Давайте покажу нашу работу. Дорогие друзья, если вам необходимо построить дом нормально, качественно, без геморроя, сделать внутреннюю черновую отделку, обращайтесь. Компания «Центр домостроения», город Сыктывкар, улица Советская, дом 8, офис 203. Наш телефон 48 47 48. Приходите, проконсультируем, все расскажем, все покажем. Нормально, честно, порядочно, качественно построим. Все, до встречи. До встречи на консультации, ну а конкретно со мной на стройке. Пока-пока.